привет, с вами Леди Маша. Сегодня я вам покажу, как сделать вот такую вот игрушку для собаки. Так, давайте же, поехали. Предупреждаю, что нам понадобятся ножницы и, конечно же, две ткани или же одна. Я буду, например, делать из носка. Вырезаем из нашей ткани примерно вот такую вот линию вниз. Вот 4 линии. Теперь мы берем нашу линию и тянем ее. Сейчас ее надо вывернуть на лицевую сторону, чтобы она не была такая вот с другой стороны светлая слишком. Пускай она будет яркая, но у меня она будет светлая все-таки. И тянем эту линию как можно широко. Вот такая она у нас получается закрученная. Так повторяем со всеми линиями. Наши 4 линии. И теперь мы их берем и делаем один узелок. Вот с одной стороны один, чтобы было начало. А то у нас не получится сделать дальше. Вот начало у нас. И дальше я вам сейчас все покажу. Делаем все, как я и делаю. Ставим вот так. Потом их разносим в разные стороны. Делаем букву С. Теперь мы делаем вот так. И вторую тоже. Потом затягиваем. Но делаем так, чтобы был квадратик все время. Если не будет квадратика, будет некрасиво. Получился первый квадрат. Сильно не затягиваем, а то получится некрасиво. И повторяем то же самое, пока он не подойдет длина. Два. Буква С английская. Потом делаем так. Вот так. И опять же затягиваем. Раз, два, три. Так. Делаем все опять так же. Два. И 4. Еще раз делаем.
нас уже получается игрушка. Такая вот. Давайте сюда делаем, мне чуть-чуть осталось. Вот и все. Теперь опять завязываем. Сейчас я проще завяжу. Можно завязать так. Потянем, и получается вот такая игрушка. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. С вами была Леди Маша. Всем пока-пока. Пока-пока.